Давным-давно один сверчок волшебно сны раскрасил. Он ночку целую не спал и красил, красил, красил. А с ветерком цветные сны по свету разносились. И мальчикам, и девочкам цветные сны приснились. Цветные сны. Ребята. Добрый вечер, мои хорошие. Кикимора, Кикимора, мне твой совет нужен срочно, срочно. Ой, ну что за спешка такая? Ну что, самолет что ли улетает? Не понимаю. А? Какой самолет, Кикимора? Неприятно со мной случилось. А, понятно. Ну ладно, ладно, не переживай. Ты успокойся и расскажи мне, пожалуйста, все по порядку. Что произошло? А? Понимаешь, я взяла во двор пасты. А, те, что мы с лесовичком тебе покупали. Ага, да. Те самые. Угу. Хорошие пазлы, я их сама выбирала. Так вот, хотела я их собирать. Положила на скамейку, а тут, откуда ни возьмись, кошка. Тишка, мой пес, как помчался за ней. А ты за Тишкой, да? Ага, а когда вернулась, смотрю, ветер все пазлы разнес. А, понятно. Теперь ты не можешь, Ксюша, собрать картинку, да? Не могу. Может, ты мне поможешь, но нарисуем или вырежем то, что улетело. Ой, боюсь, Ксюша, ничего у нас с тобой не получится. Ну все, пропали мои пазлочки. Придется их выбросить. Ты что? Ксюша, если я рядом, твои пазлочки точно не пропадут. Лучше давай мы с тобой из них что-нибудь смастерим, а? Что, Кикимора? Ну, пока секрет. Ребята, думаю, и у вас были такие неприятности с пазлами. Тогда смотрите внимательно. Какое интересное дерево у нас получилось. Как хорошо, что ты у нас фантазерка. Ой, как приятно, ребята. Значит, подняла я тебе, Ксюша, настроение? Конечно, Кикимора, спасибо. Из чего-то ненужного ты всегда делаешь что-то нужное и красивое. Я эту картину кому-то подарю. Своей бабуле. О, правильно, умничка. Я представляю, как она обрадуется. А сейчас можно и отдохнуть. Мультик посмотрим. Это я тоже люблю. Ой, как быстро вечер наступил. Я даже не успела все дела свои сделать. Еще Горынычу хотела шарф, да три шапки отнести. А то осень на дворе, холодно. А я их сама, между прочим, связала. Вот. Завтра несешь Кикимора. Ночью Горыныч спит. Так что до утра ему шапки не понадобятся. Ой, и то правда. Ладно, завтра так завтра. Спокойной ночи, ребята. Ярких и цветных вам снов. Цветные сны.